Цена не всегда имеет значение. Иногда больше значение имеет ценность. Доехали вот так по трассе, едем в Аликанте с Валенсии. И вот такая вот кафешечка на отшибе. Шикарные, конечно, виды. Но кофе в этой кафешке стоит 3 евро, ребята. Хотя нормальная стоимость в Аликанте евро 60, евро 80. Ну, конечно, оно того стоит. Недвижимость на Кастабланке. Документы в Испании по ссылке в описании.